Анинский смычок и скрипка. Какой тяжелый, темный бред, как эти выси мутно-лунные, касаться скрипки столько лет и не узнать при свете струны, кому ж нас надо, кто зажег два желтых лика, два унылых, и вдруг почувствовал смычок, что кто-то взял и кто-то слил их. О, как давно сквозь эту тьму, скажи одно, ты тали, тали, и струны ластились к нему, звеня. Но ластя стрепетали, не правда ль? Больше никогда мы не расстанемся, довольно, и скрипка отвечала «да». Но сердцу скрипки было больно, смычок все понял. Он затих, а в скрипке эхо все держалось, и было мукою для них, что людям музыкой казалось. Но человек не погасил до утра свечи, струны пели, лишь солнце их нашло без сил на черном бархате постели.